Погрузчик у нас Liebherr и нет запуска. Почему? Сейчас будем разбираться. Двигатель Deutz. Вот видим вот такую историю, да? Молотит сухую. Кренч. Видим то, что у нас с одной форсунки только идет топливо, остальных нет. Запустился наш двигатель, оказалось не все-таки плохо. Электромагнитная катушка, управляющая планкой, которая подсоединена к ТНВД, покинула чат.